На конкурс «Дети читают стихи» для лабиринт.ру. Голубь Ваня, 8 лет. Долгих День Победы. Победный день, он и далек, и близок. Везде салюты празднично гремят. Светлеют лица ветеранов от улыбок, а слезы заблестят, отводят взгляд. 4 долгих и тяжелых года стояла насмерть русская земля. Отцов на фронт ушедших на заводах сменяли подрастая сыновья. Как мало тех, кто воевал, осталось, тех, кто в тылу вносил победу вклад, и в чьих сердцах безвиданна усталость. Мы слышим грохот дождя,